Всем привет-привет! С вами Татьяна. Сегодня 1 ноября уже. Осталось совсем чуть-чуть, будет уже зима. Но вот пока у нас такая осень, золотая, можно сказать. Все уже пожелтело. Мы сидим здесь у школы. Небольшая такая территория. Ее сделали в этом году. Ну, то есть она была, ее просто обновили. Новую плитку положили. Ребятишки, кто в школу, кто со школы идет. Здесь еще более-менее, а вообще так-то у нас ветерок. Здесь он почти не чувствуется, здесь много деревьев. Вот само здание школы, они как-то все это маленько закрывают. А так-то ветер у нас сегодня. Но тепло, не холодно. Небо ясное. Солнышко светит. С утра было как-то так прям прохладно. Очень даже прохладно, очень свежо было с утра. Не знаю, правда, сколько градусов, но прохладно было. А сейчас хорошо. Мы вышли на балкон, увидели ветер, одели куртку. Для Руська в куртке. На всякий случай, думаем, оденем куртку. Вчера-то мы без куртки еще гуляли. Вот такая вот у нас погода. Все стало красивое, желтое. Конечно, всем дворникам добавилось работы. Теперь листья все убирают. Пойдем немного сейчас погуляем. В магазин нужно. За молочком сходим. Молоко мы в агрокомплексе берем. Ну вот я вот смотрю Наташу в Анапе, она молоко говорит, что очень вкусное. Взять попробовать, думаю, что ли тоже. У нас ребятишки любят молоко. Вот так-то у нас красиво сегодня. Лер, нормально? Иди похвались, что у тебя нового есть. Что мы сегодня с тобой одели? Сережки, иди покажем. У нас были гвоздики. Да, теперь у нас сердечки. У нас были гвоздики, а теперь у нас сердечки, да, Лер? Боялась все переодеть, да, и здесь есть. Думала, что опять будет больно, как прокалывали, когда ушки. Но оказалось не больно, да? Ты смелая у меня? Да, смелая. Молодец. Ну а что-то такое загудело? И уже минуту, наверное, гудит. Сирена, не сирена, неизвестно, что такое. Гудит, не переставая.